Seeing shadows on the water. Are the eyes so honest? Seeing shadows on the water. But I made a promise to let the rest of our lives decide. Настоящая любовь, она подобна жизни. Она дается раз и навсегда. Любовь приходит к тебе и наполняет жизнь энергией. Наполняет тем смыслом, ради которой хочется жить, хочется творить, побеждать. Даже самые сложные вещи, когда ты влюблен, тебе кажутся очень безумно легкими. И жизнь становится во много раз счастливее и легче. Мы очень взволнованы этим моментом, когда мы увидим их радость на лице, увидим немножко какую-то, может быть, грусть, но главное, увидим в глазах счастье и любовь. Мы испытываем огромную гамму чувств внутри себя. Я приглашу сейчас человека, который в своей жизни сделал огромное, твердое и очень важное решение. Под ваши громкие аплодисменты я приглашаю героя, я приглашаю лидера, чемпиона и, самое главное, влюбленного человека. Ваши аплодисменты, Павел! Я с огромнейшим удовольствием хочу пригласить человека, который сейчас дополнит половинку и сделает еще счастливее нашего Павла. Встречайте невесту Анет. Couldn't see it coming.
Люди с давних времен стремились познать любовь, стремились найти, поймать, удержать и объяснить это чувство. Время идет, но сущность любви так и остается нам загадкой. Загадкой и тайной. Это и есть великое чудо, которое встречается только у любящих людей, встречается у любящих сердец. Только эти два сердца, эти два человека чувствуют, что внутри у них происходит. И, пожалуй, этот мир невозможно понять никому, кроме их самих. Павел, обещаете ли вы стать для Анет не только любящим мужем, но и другом, защитником, советчиком, мужчиной, который будет всегда заботиться о ней, о ваших будущих любимых детях, делить с ней все радости и трудности? Согласны ли вы, Павел, взять Анет в свои законные жены? Ну, естественно. Обещаете ли вы стать не только любящей женой, но и его лучшим другом, спутницей, женщиной его жизни, которая будет заботиться о нем, достигать больших высот, успехов во всем, которая будет разделять и радость, и печаль вместе? Согласны ли вы, Анет, стать законной женой Павла? Согласна. Take everything we have and let the new begin. Won't give up, won't give in. Властью, данными любовью, властью, данными ваших родителей, властью всех самых любящих присутствующих сегодняшних гостей, я объявляю вас мужем и женой. Можете поздравить друг друга. Как важно, чтобы люди находили друг друга,
понимали друг, находили свою любовь, свою половинку. Вы нашли ее. Вот я рада за вас. Я, дедушка, поздравляю вас с новой семьей, с новой любовью, с новым счастьем. Вот желаю вам крепкой, верной семейной жизни. Цените друг друга, понимайте, оберегайте друг друга. Пусть в вашем доме царит теплота и уют. Побольше вам детишек в доме, тепла и совет вам да любовь. Мы вас очень любим. Вот и поздравляем. Вы просто красавчики, вот если сказать простым нашим доступным языком. Вот, я бы хотел вообще от души пожелать вам комфорта, уюта и тепла в отношениях. Просто, чтобы вам было комфортно. Остальное это уже тоже такое. Я просто хочу, чтобы вы любили друг друга, кайфовали, наслаждались друг другом. И вот по жизни вы шли просто вместе. Все у вас было вместе. Да вы классные, я вас люблю, будьте счастливы. Хочется сказать вам просто удачи, успеха. Давай, поддержи, Натаха. Я хочу, чтобы вы всегда, несмотря ни какие вот переграды, были вместе и знали, что после безумно тяжелого дня с каким-то мозговыносом у каждого своим. И я желаю вам не забывать, почему вы когда-то решили стать семьей. Чтобы в каждый момент своей жизни каждый из вас вот просто по отдельности останавливался и думал, блин, вот это мне повезло. И не забывайте говорить об этом друг другу. Вы могли прийти домой в уют, там, где вы друг друга будете ждать, поддерживать, и просто вот с полувзгляда, ну, жесть. И все, и вот рядом, и вам сразу хорошо, чтобы вы так же улыбались, как сегодня, почти каждый день. Ну вот прям каждый день нельзя, сильно скулы болеть будут, но почти, чтоб каждый. Your altar, I sure hope it's me. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more. Когда мы сидели на даче, Паша пел в мой тапок. Скриптонита. И мы с Аннет пели эту Дорофееву. И вот в тот момент вы меня безумно поддержали, за что я вам очень благодарна. Это было почти год назад. И я вам желаю всегда находить поддержку в друг друге, такую же, как вы мне ее дали. И также, чтобы вы знали, что всегда готова вам ее дать вам я. Be my girl, be your man. I see my future in your eyes.
Запам'ятаю, що для тебе завжди є більш сильніша сторона – це Паша. Завжди дозволяй бути собі слабшою, тому що саме тоді буде Паша для тебе ще більш сильнішим чоловіком. Вот. От саме це я хочу вам щиро побажати. Хочу вам пожелати щастя, здоров'я. Ні, я не желаю вам його щастя і здоров'я. Я желаю вам беречь своє здоров'я ради вас самих і будущих ваших дітей. Я ж не желаю вам щастя, я желаю вам його создавати. Не теряйте в житті орієнтирів і йдіть вперед. І буде вам щастя, от і благополуччя. Я хочу выпить за то, чтобы у вас всегда совпадали цели. Цели это движет каждым из нас, но у нас могут быть личные цели, но самое главное – цели семейные и ценности семейные. Счастья, здоровья, діточок, як на небі зірочок. Treat me so mean, you're the meanest old woman I ever seen. I guess if you say so, I'll have to pack my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. You must be talking. Don't you treat me this way, cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do, it's under dude, you ain't got no money, I get to go. I don't care if you do, it's under dude, you ain't got no money, I get to go. Well, I guess if you say so, I pack up my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Must be talking. Woman, don't you treat me this some way, cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do, it's understood, you ain't got the money, it's just another move. If you say so, fuck up my things and go. I guess if you say so, fuck up my things and go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. And don't you come back, oh baby, please, don't you come back no more. I regret that I told the world that you were with me. And I regret how I showed the world that you were pretty. I never thought I'd learn so much, so much from being lonely. But I guess I didn't learn enough, cause now you won't hold me. I guess I got lost in the moment. I guess I got lost in the fall. Guess I got lost in your heartbeat, in the thrill of it all. And I guess you were goddamn perfect, cause everything I
that night, my love, and the thrill of it all, and the thrill of it all. And I guess I got that perfect, 'cause there's still the time. My love, I remind myself of what I lost that night, my love. I remind myself of what I lost that night, my love. In the thrill of it, oh. I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. И несколько слов обладательнице этого роскошного букета. Пожалуйста, давайте несколько слов. Дай бог не скоро. The bar closes and you feel like falling down. 24, 25, 30, 31, 31. Как говорил раньше, что в каждом празднике есть иногда лирические нотки тревоги, сказал бы так, воспоминаний светлых, чистых, ярких в какой-то мере. Сегодня, дорогие наши молодожены, Павел, Анет, вы перешли тот порог жизни, когда нужно еще быть более взрослыми. Вы теперь пара, вы вместе. Обряд домашнего очага – это очень важная вещь в жизни каждой пары, которая стоит у порога, как вы сегодня. Новой жизни, новой прекрасной, счастливой жизни, где все только начинается, где будет и радостный детский смех, где будет и веселье, радость, немножко будет и слезы, ну, побольше бы счастливых слез, слез радости. Сегодня вы разжигаете очаг, искру в своем сердце, в своем маленьком сердечке, в котором есть любовь, в котором таится надежда, вера. И вы передаете этот огонь друг другу. Храните этот огонь. Храните не только в руке, но и в своих сердечках. Помните, что там, именно там заложена вся ваша жизнь. Вся книга, которая будет исписана в будущем,
помните о любви, храните ее, чтобы она крепла с каждым днем все сильнее и сильнее. И оберегайте себя, оберегайте свою любовь, оберегайте огонь. И помните, что не только свеча в ваших руках ваша жизнь, одно целое, которое соединяет ваши сердца, ваше счастье и любовь, все в ваших руках.